Ой, мне стыдно признаться, но я не знаю, как это делается. Ну-ка. Как-то вот так, наверное. Все, что ли? Темно же будет. Давай хоть в потолке оставим свет. В потолке-то, конечно. Чтобы соловья-то увидеть. Да слушай, нормально. Нет, правда ведь? Вообще. На нем сидеть, наверное, вообще капец удобно. Все, я никуда ни за какими гайбами не пойду. Боже, как классно, дай посидеть! Садись. Давай, там кусочек. Как тут не сидеть, тут можно спать. Ой, как классно! А какой новый-то? Новый ставить стол? А, ну да, разбываться удобно, это правильно. Ну, вот он. Тут машина. Вертолет сел мне на голову. Жуть. Ужас какой. И на бабушку сел. Да, наверное, его вот так вот поставить. Я так и думала, если честно, изначально, что как бы вот да. Хотя так тоже неплохо. Тут пройти хватит и все. Можно и так. Подушки. Чуть-чуть на себя. Он это по бокам свисает, но это даже хорошо. Подушечки. Вот. Положили так все. Все не в цвет. Все разное. Ну, ничего. Перчик. Это точно он. Как вкусно пахнет. Какая-то, видимо, для плова запах чуда. Знаешь, как в каком-то японском саду. Тихо журчит вода. Птички щебечут. Красота.
Не пойму. А я вот не знаю. Я просто не знаю. Уйдите от меня. Ну все. Ой, какой красавчик. Ага. Может сюда? Давай. Отлично. Угу. Не надо, я сейчас. Нет. Извините. Там была сосиска. Да ладно, что там? Вроде все чисто было. Сколько тебе перчиков? Штучки 3. Положу тебе так же? Угу. Колбасок? Парочку. Есть хочу. Что ж, приятного. Приятного аппетита. Ты перец попробовал? Конечно. Нет. Какие колбаски? Как ты думаешь, жужжат здесь или там? Так там. Как там красиво туман. Сейчас надо будет. Нет, это... Тяжкий там рядышком. У меня сковородка в машине. Угу. Тебе, конечно, туда-сюда. Неудобно. Лапочка есть. Я еще овощи буду. Угу. Немножко косо сковородка. Их можно на половинке сделать, они тогда будут лучше укладываться. Папа так всегда жарит. Вилка есть. Опа. Вкусно, вкусно. Так, все понятно. Тут везде двойные желтки, видимо. А, Ну, это такое яйцо, видимо, само по себе. Я думаю, что нам больше твоих яиц не съесть будет. Ну вот, да. Либо там открыть надо где-то. Вот которая над кроватью, окошко, мне кажется. Там сетку. Там внутри будет желток нормальный, хороший. Ой, слушай, это ужас. приятного. Добрым утром. Добрым утром.
конечно, встать в 5 утра. Сейчас, наверное, 6 только где-то. Даже не знаю. Нет, 8 час. 5 минут 8 минут. Мама долго как это. Фу, какой запах лесной чудный. Погода сегодня просто, знаешь, это невероятная. Ну да. Здесь вот у кого-то тоже лагерь такой дикий. Дубочек посадили они. Красиво очень, да. Так ее много здесь. Ну она такая, слушай, прям прозрела. Очень вкусно. Это красненькая здесь. Да, вот некоторые себе Мгм. Это Кушай. А я тут пособирать хочу. Я очень это дело люблю с детства, приучена к этому. От них, наоборот, ощущение, что мне очень нравится. Можно обойти, он в том вообще. А нет, там вон кувшинки цветут. Я думала, кувшинки утонули все. Опора у этого моста очень красивая, каменная. Ну да. Ой, да. Дождик. Я боюсь. Съест. Они кусаются больно. Это как бы не проблема. Ну, мы же знали, что так может происходить. Ух ты, блин. Офигеть. Вроде начал стихать чуть-чуть. Да, льет уже долго. Лишь бы выехать смогли. Остановку пришлось накрыть. Я думаю, что меня просто струбится сюда. Я вот так сделала. И там посмотрела все. А не оттуда идти, А ну там тоже посмотрела. Там такой, кстати, да, красивый тоже. Ой, как там светло. Ты посмотри, вот сейчас солнышко появится. Вот если солнце появится, нам капец, короче. Вся эта влажность. Так, ну все.
Идем. Пусть пока проветривает. Ну, вот, видишь, большая какая. Нифига себе. В траве, может, еще есть. Я в траве сегодня тоже собирала. Фух. Ну что там? Какой у нас улов? Ароматный. Вот такой. Чудесная прогулка. Просто потрясающе. Крыша высохла, как я и говорила. Ну, кстати, да, На что и просохло. был расчет, то, что ветром, солнышком все подсушило. Угу. Сейчас, пока не пошел дождь, надо очень быстренько все свернуть. Ну, чтоб ее свернуть, надо еще все это подготовить. Ну, понятно. Здесь ямба. О, идеально. Китайцы бы так не упаковали, как мы с тобой. Сразу видно опыт туристам. Давай, давай, давай. А все, получилось.